Какая прелесть. Вкусная. Восхитительное тесто. Я сегодня буду делать пасхи на Александрийской опаре. Александрийское тесто. Берем 3 яйца целых, 1 желток и 3 целых яйца. Всыпаем сюда 350 грамм сахара и перемешиваем яйца с сахаром практически до растворения сахара. Можете вручную, я воспользуюсь блендером. Сахар растворился в яйцах. Вот такое белое тесто получилось. Молоко топленое 2,5%. Здесь у меня топленое 350 мл. Оно вот такое желтое. Если у вас нет топленого молока, можете использовать простое молоко. 35 грамм дрожжей берем свежих и растворяем в этом тепленьком молоке. Дрожжи у меня вот такие. Дрожжи хлебопекарские, прессованные, свежие. Не такие по качеству. Берем масло сливочное. 180 грамм. Мягкое. И добавляем к яйцам и сахару. Перемешиваем растворенные дрожжи в топленом молоке. Выливаем нашей смеси маслом, яйцами, сахар. Немножко перемешаем. Опара готова. Как вы заметили, без муки. Это так называемое Александрийское тесто, Александрийская опара. Эта опара вызревает 8-12 часов. Она получится очень пористой, влажной и ароматной, благодаря топленому молоку и большому количеству яиц и масла. Накрываем и оставляем. Никаких подогревов не нужно при комнатной температуре. Вот такая замечательная опара получилась у нас. Очень хорошо пахнет. Она сначала поднялась, потом опала. Теперь замешиваем тесто. Слышите, как она? Живая какая. Видите? Теперь добавляем цедру апельсина сюда. Одного. Ванильный сахар. У меня 15 грамм. И добавляем, частями добавлять. Смешивать своим старым добрым блендером. Слышите, как? У меня мука. Вот смотрите, какая у меня мука. 13,2% белка. Высший сорт. Для выпечки. Это реклама, за которую мне не заплатили. Обязательно добавляем соль. 1 чайная ложка соли. Изюм. Изюм я перемешиваю с мукой. И немного добавила сока апельсина сюда, в изюм. Можете добавить коньяк. И на этом этапе добавляю изюм, чтобы он хорошо вмешался. Вымешиваем 10 минут. Мягкое тесто. Липучее, мягкое. Забиваем мукой. Возьмем немножко масла. Муки больше не добавляем. И будем вымешивать на столе еще чуть-чуть.
замесила тесто. Оно, конечно, будет липкое. Оно такое должно быть липкое. Немножко смащиваю маслом. Вот оно такое, видите, утекает из рук. Все, теперь ставим на расстойку, чтобы увеличилось в 2-3 раза. Тяжелая, сдобная. Часа 2 надо. Так, сколько пошло у нас муки? Почти 100 кг. Все, тесто расстоялось. Расставилось оно примерно 1 час 40 минут. Видите, какое замечательное тесто. Восхитительное тесто. Два 230. 4 штуки у меня будет по 500 грамм. И остальное чуть поменьше формочка будет сюда. Дно я немножко смазала маслом. Шикарное тесто. И это 250 будет совсем маленькое. Оставляем на расстойку. Я думаю, где-то на 2 часа, как минимум. Можно поставить в духовой шкаф. Без подогрева. Я приготовлю марципановую глазурь для пирогов. Миндальный орех, белок, сахарная пудра и крахмал. Эта глазурь запекается вместе с пирогами. Смазываются пироги. Это вместо белковой глазури. Крахмал соединяю с пудрой, с орехами, с миндальными и белки. Все количество ингредиентов будет в описании под видео. Это как итальянцы смазывают свои панеттоне. Такая глазурь. И посыпается миндальными хлопьями. И посыпаем лепестками миндаля. И выпекаем при температуре 160 градусов 50 минут. Вот такие они замечательные, большие выросли. Горячие такие. Ой-ой-ой. И так будут у меня до утра они остывать.
Все равно уже ночь. Ну что, разрежем свои красавцы. Какая прелесть. Даже этот маленький, помните, там вообще было чуть-чуть на дне. Видите, как вырос. Даже я не ожидала. Сладко. Вкусно. Влажная. Такая она. Видите, какая пористая. Вкусная. Кто остался до конца, спасибо за просмотренное видео. Готовьте по этому рецепту, и у вас все получится. Поставьте лайк.